Доброго дня, ви дивитесь телеканал Соціальна країна. А також Чорноморську телерадіокомпанію компанію студії Костянтин Крупський. Будемо говорити сьогодні про свято, яке наближається. Це Великодень Олена Каретник, це український кінорежисер і сценарист. В 2011 році году ви зняли фільм під названням Пасха. Був примірний показ цього фільму. Добрий день. день і я даже читав большую таку статті кінокритики, там документалісти, дуже ну так положительно. отнеслись к вашему фильму. Такое впечатление, что это какой-то был вот такой бл блокбастер, и нужно было вот обязательно как-то его оценивать. А как вообще вот кинорежиссер и, сценари и сценарист относятся к критике? Ну... Пасха такая тема, которую что там вот разбирать, что там там критиковать. Это же не сериал какой-нибудь, а да, физрук, да, то есть вот такая тема, а тут еще и критики. Вот вы как к критике относитесь? Вообще к критике я отношусь по-разному, смотря кто критикует. Если критикует человек, который в материале, который в этом разбирается, я тогда с вниманием к этому отношусь и даже делаю какие-то выводы. А если это просто, ну я различаю, есть критика, а есть критиканство. Mm -hmm. Если просто критика ради того, чтобы просто... Ну, кого-то, так сказать, облить грязью, тогда я, ну, может, даже и обижаюсь, потому что, но ну, если ты в этом не разбираешься, тогда лучше ну, не лезть. А по поводу фильма «Пасхи» критиков было достаточно много и, и критиканов в том числе, но в основном критиковали из-за подхода, потому что мы показали не только Пасху православную, мы же вот православные христиане, мы показали Пасху еврейскую, иудейскую, поэтому было очень много нареканий от э, самих э, от тех и других. А на самом деле, когда была до премьеры, у нас была такая как бы до премьерный показ мы должны были фильм показать блаженнейшему митрополиту Владимиру, да не почившему. Это был главный наш такой, самый главный человек, который должен был посмотреть и сказать, пойдет фильм в жизни или не пойдет. И он пришел к нам в студию такой совершенно домашний, по-домашнему вот пришел как, ну, вот как дедушка, который фильм пришел посмотреть. Вот он посмотрел и сказал, ну, как же будут быты и свои, и чужие. И так и получилось, что иудеи нас критиковали за то, что мы показали их с, ну, вот со стороны, может быть, не так, как им казалось, надо. Наши тоже критиковали, потому что мы их показали с иудеями. Но это была, был маленький процент. Все остальные, где-то ну, 90% было очень хороших отзывов, потому что это был такой, ну, что ли, прорыв, потому что так Пасху не показывали угу. еще, с такой с разных сторон. А, с одной стороны, а что вроде бы вот в Пасхе может такого показать, чего мы там не знаем? 40 дней пост, потом Страстная пятница. Чистый четверг. В субботу ничего делать нельзя. В воскресенье Пасха все ходят, святят куличи. Ну, в общем, разговляются, да? Разгов-раз Разговляются, Раз... разговляются, разговляются. И ходят друг к другу в гости. Понедельник выходной. Все на обывательском уровне. Ну, мне кажется, что уже мы прошли этот обывательский уровень, и зритель наши, и наши граждане украинские вообще во всем мире ищут все-таки настоящий евангельский смысл, что же это за праздник. Поэтому мы в этом фильме как раз и показали, что же происходит в понедельник, вторник, среду, четверг, пятницу, субботу и воскресенье, что это не только крашенки и куличи, а что это вот глубокий евангельский смысл. Мы хотели отразить, показать Тайную вечерю вот в деталях. Вот сегодня как раз церковь вспоминает Тайную вечерю, четверг, Великий четверг, и мы, ну вот это для нас было главное показать такой исторический контекст. Ну вот за этим мы как бы и гнали не знаю ну, мне кажется у нас получилось не знаю как э, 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 зритель вот такой очень э, оценивает но мне кажется у нас получилось угу. а, то что критиковали э, евреи э, что-то вы не так показали христиане что вы не так показали какой вот было основной ну, претензии вот что не понравилось э, и иудеям некоторым э, они не ожидали, что мы покажем их в контексте, что это вот Пасха и та, и другая вместе. То есть для них это было несколько удивительно, а особенно критика исходила из таких ну вот, людей, которые занимаются наукой или раввины, ну то есть вот люди, которые действительно эм, классический иудаизм, это вот для них это очень свято, и они не, не воспринимают как бы христианство рядом с собой. Но это маленький процент, опять-таки, людей, таких было немного. А у нас есть э, трейлер к фильму Пасха, мы его посмотрим, а потом вернемся снова к разговору. Когда-то первые христиане праздновали Пасху вместе с иудеями. Сегодня их календари совпадают изредка. Но в особенные годы их пути пересекаются. Почему? Это и есть календарь, по которому и жил, и умирал Иисус. Все хитросплетения истории. Спасительные жертвой человечества становится сам Бога человек. Все загадки тайной вечери. До сегодня нет однозначного мнения, что это было за трапеза открытие библеистов и ученых. Через 37 лет после смерти Иисуса на кресте Иерусалим был разрушен до основания. Что главное от празднования христиан разных конфессий? Что сегодня отмечают иудеи? Вся история праздника Пасхи от древних времен до нынешних дней. В новом исследовательском фильме. Философия. Традиция Божий замысел. Пасха фильм Исследование было сказано. А вы когда его снимали? Вот было для вас какое-то открытие? Или, может быть, не одно, а несколько во время съемок было, фильма? Были. Для меня было много открытий. Я, опять-таки, не знала, что Пасха, которую отмечал Иисус, она э, строилась именно под тем принципом, э, сам, сама э, эта трапеза, как отмечали э, иудеи, как они отмечают сейчас. То есть для меня это было открытие, потому что, опять-таки, э, мне казалось, что это все вот так было, это все вот в Новом Завете, и э, никак по-другому быть не могло. Но мы когда начали исследовать и искать, мы нашли много литературы и много исследований библеистов, и ранних, и современных, что это пасхальная трапеза, это и был Седер, то, что называется пасхой иудейской. Вот для меня это было открытие, и нам пришлось много покопаться, чтобы отразить это в деталях вот в фильме э, до, до мелочей. Мы старались это э, довести до, до, до самых маленьких мелочей. Мне кажется, что вот у нас это получилось, и даже библеисты, и известные библеисты с именем отметили, что мы правильно показали вот именно этот э, фрагмент. Фильм демонстрировался, я понимаю, что не только в Украине, да? Но и как-то вот был какой-то вот в мире его кто-то еще его показали в Израиле на одном из каналов израильских и ну в общем-то отзывы тоже были скажем так удивились, что Украина может создавать такого уровня кино. Ну вот примерно где-то, если э, коротко, то вот примерно так сказано было. Эм, я думаю, что немножко отличается вот задумка от конечного продукта. Вы довольны тем, что получилось? Ну потому что мы вроде бы хотим сказать одно, говорим, а оно воспринимается вообще как бы совершенно по-другому, и как-то вот есть большая разница из и, идея и уже воплощение. Ну в основном получилось у нас то, что мы задумали разве что в некоторых деталях, и это зависело не от нас, потому что нужно было на самом деле во время съемок находиться в одно и то же время, но в разных местах. И только поэтому у нас не получилось снять то, что вот единственное, что просто не из-за нас. Там, скажем, в одно и то же время происходило в еврейском квартале событий, происходило в христианском квартале событий, и нам просто не удавалось это снять должным образом. Но так, в принципе, практически все удалось а насколько вот церковь и иудейская и христианская она вот откликается и открывает свои двери для фото видео камер для э, кинорежиссеров аппаратуры и вот она готова идти там для того чтобы это все потом не показать. готова <с> не готова все очень зависит от личного личных контактов но вот съемки в израиле на самом деле помогали можно сказать друзья у меня однокурсница живет в Телеграме работает много лет на ательевивском телевидении. В общем-то, она хорошо знает, все, знает владеет языком. Вот она помогла нам организовать приход вот съемки в семье, потому что на самом деле снимать Пасхальную ночь не разрешается в еврейских семьях. Но вот. Нам просто повезло, и нас на следующий день пустили и показали все в деталях, как все у них э, происходило. И потом мы уже узнали, что э, Раби Миллер, который вот там у нас в фильме, это э, наш земляк из Винницы. Только он много-много лет уже живет uh -huh. в Иерусалиме. То есть все на личных контактах на самом а что, деле. Что происходит вот в пасхальную ночь вот именно в израильской семье? но это такая очень длинная и, я бы сказала, длинное действие, которое рассказывает о том, как рассказывает о Ветхом Завете, как евреи уходили из Египта. Это исход из Египта, и так и отмечается еврейская Пасха в честь исхода. Вот. Но ну, это целый-целый такой ритуал, это и блюдо, это и чтение э, свят, Святого Писания, много разных. Мы, мы вот это все хотели показать, внимательно отследить и именно показать в фильме, вот, чтобы оно как было одно с другим. У нас сейчас приближается Пасха. Вот вы бы порекомендовали посмотреть этот фильм в какой воскресенье или в какой-то вот до, наоборот, светлого воскресенья? Когда лучше посмотреть? Я думаю, что в воскресенье, потому что ну, мы хотели сделать его таким достаточно легким, чтобы его можно было смотреть за пасхальной трапезой, вот сидеть и вкушать и смотреть фильм, чтобы он не был достаточно таким тяжелым, потому что э, сама по себе само по себе воскресенье перед ним идет много э, трагических событий, и мы не хотели перегружать, именно хотели, чтобы это был светлый и праздничный фильм, вот, а так как э, перед воскресеньем это страстная пятница и суббота, то лучше христианину смотреть не смотреть телевизор, а, наверное, ну я как советуют святые отцы, все-таки читать молитвы и находиться в церкви. Так что мы рекомендуем его смотреть в воскресенье. А, вот израильская, да, там Пасха, она как бы вместе, и христианская Пасха. А, религия еврейская, она тоже такая вот какая-то вот суровая такая, как христианская, вот она такая вот ну даже как-то, я бы даже сказал, немножко такая ну не мрачная, она? Ну она такая вот без улыбки, вот место праздником там вот, ну можно наверное на, на пальцах пересчитать. Нет, совершенно нет. Она конечно суровая, но про, но э, очень хорошо и умеют иудеи праздновать и весело у них это очень получается, на самом деле свою Пасху они отмечают 8 дней и 8 дней нужно веселиться до вот с открытой душой и многие еврейские праздники они э, как раз основаны на том, чтобы веселиться. Например, есть такой праздник еврейский Пурим, когда ну, нужно не просто веселиться, а даже много пить, чего обычно не положено. Ну вот мы один раз попали в Иерусалиме на этот праздник, то город ну просто гудел, так что Веселиться от души и в светлые праздники, я думаю, что это у всех народов правильно. Uh -huh. а, и есть еще один э, фильм. Мы к э, сказке про Николая, пока подождите, не торопитесь, мы еще вернемся. Но есть еще один пасхальный фильм, который также можно посмотреть э, в там, светлую седмицу, допустим, это Пятое Евангелие. Э, это о чем фильм? Пятое Евангелие так называют Туринскую плащаницу много веков. И этот фильм мы снимали, когда Туринскую плащаницу в Турине открыли. Такое происходит очень редко, раз, как правило, в 25 лет. И вот нам повезло, мы снимали именно открытие этой Туринской плащаницы и проследили тоже это фильм исследование: все, что касается Туринской плащаницы, все за и против, потому что много есть документов и вообще текстов. И ученые утверждают, что это подделка. По крайней мере, мы э, ничего не утверждаем. Мы попытались просто рассказать э, мнение со всех сторон. И, и конечно же, показать мнение э, верующих людей, которые стремились э, поклониться плащанице. Вот фильм об этом. Uh -huh. Это много есть э, тоже исторических реконструкций постановочных с актерами, где мы э, показываем последние дни жизни Иисуса, погребение. Ну вот, вот, я думаю, что такой фильм лучше смотреть как раз вот в субботу или в пятницу, когда в церкви происходит погребение плащаницы. И как раз вот можно в, этот, в эти дни посмотреть. Это грустный фильм. Он достаточно грустный, печальный. Вот. Так что как раз в такие грустные дни можно смотреть Пятое Евангелие. А, и фильм, ну, наверное, это фильм-сказка э, э, Рождественское чудо или Кому приходит Святой Николай? Ну, это наша большая мечта, которую мы пока mm -hmm. хотим воплотить в жизнь. Ну, и я так понимаю, что она воплощается, да? Но все она все воплощается пока очень тяжело, потому что украинское кино сейчас вообще загнано в угол в последнее время. И а уж детская сказка тем более. Uh -huh. Поэтому мы, можно сказать, сейчас бьемся над тем, чтобы дать ей жизнь э, всякими способами. Но вот сейчас мы пошли по пути тому, что наша декорация, наш сказочный городок не будет разрушаться, а он останется нашему городу Киеву. И это будет такой сказочный маленький городок Святого Николая, который э, можно будет посещать после фильмов. И это будут там игровые комнаты. И квеструмы и какие-то духовные музеи Святого Николая, опять же таки, мы хотим там сделать. Ну, Пока это вот в наших таких мечтах и перспективах, но мы ведем активную работу, наша команда. И мы очень надеемся, что, и мы очень верим, что детям сейчас, да как и всегда, очень нужна сказка, да и взрослым. Но, пока я так понимаю, что вот сказочный городок, он только есть на макете. Да, пока что он только есть на макете. А в реальном, вот когда начнутся съемки, это будет вот просто город, который будет… Это будет, будет... Горо город. Там где-то будет стоять примерно 20 домиков в таком европе старом европейском стиле, где-то средних веков. Ну, там будут жить наши главные герои, там будет дом бургомистра, там будет лед, все происходит на льду. То есть это каток, который останется опять-таки потом катком. Это настоящий город, там можно будет ходить, гулять, фотографироваться, посещать все домики. есть уже вот территориально, вы наметили, где в Киеве будет эта съемочная площадка, которая потом станет игровой площадкой? Вот сейчас как раз мы ведем переговоры с нашими уже как бы партнерами можно сказать, это команда, которая занимается парками Киева. То есть в одном из парков Киева мы надеемся, что будет городок Святого Николая. Сейчас съемки еще не проводятся. Нет, да? пока съемок нет, идет подготовительный период, и, конечно же, поиск инвесторов, которые хотят инвестировать в сказку, uh -huh. поэтому, ну, сейчас сложный период в Украине, но мы очень надеемся, что мы подключим родителей, мы даже называем это родительское кино, что вот родители, которые владеют каким-то статком, вот каким-то какими-то инвестициями, захотят вложить вот в детское кино, и у нас будет своя сказка и свой сказочный городок в Киеве. Ну, я так понял, что э, некоторые артисты будут вполне настоящие, вот, э, допустим, э, на льду, э, все постановки, э, это специальный детский коллектив, который из детский, Днепропетровска. Да, помню, у нас да? детский коллектив «Айсберг», там детки с 3 до, до 17 лет, они, в общем-то, одновременно малыши начинают ходить и одновременно уже ездить, mm -hmm. Это Днепропетровск – это сильная школа по фигурному катанию. В общем-то, у нас все дети, которые будут профессиональны, это дети из Днепропетровска. Но все, кто захочет участвовать в фильме, то есть мы планируем задействовать около 200 детей на разных локациях. Там будет и горки, и снежки, и все, что дети любят. И мы планируем задействовать и детей, которые так или иначе дети АТО, то есть дети участников АТО. Мы хотим подарить этим детям такую сказку и дать им возможность поучаствовать, потому что это будет не только... Для кого-то, может быть, это будет и толчок в мир, новый мир артистов. Вот так что мы и такой, вот, по, по такому пути пошли тоже. Я понимаю, что там не только дети принимают участие, а, взрослые, но есть и животные. И вот уже там видел на Фейсбуке у вас на страничке, что а, а, самоед, да, по-моему, называется. Самая, это да, по порода порода называется самоедская лайка. Мы долго Пересматривали, потому что это на самом деле одна из таких ключевых ролей. Собаке придется много играть. Это должен быть умный пес и и очень красиво. Это вот артист Петр Миронов театра, артист театра на Левом берегу, и у него есть такое замечательное, замечательное животное совершенно удивительное, и мы с ним познакомились и решили, что это то, что нам надо. А какая роль отводится собаке в сказке про Святого Николая? А собака она любимое животное дочери бургомистра. И вот когда она и наш главный герой пускается в серьезное путешествие, и девочка дает парню эту собаку, чтобы она ему помогала. Uh -huh. Ну и там вот очень много разных приключений. Она и помогает, и веселит, и в общем-то такой долгий серьезный путь, который. Главный герой должен пройти, он проходит ее вместе с собакой. А я понимаю, что вы еще в поиске образа, каким должен быть сам святой Николай, да, то есть ну один из самых главных э, героев. А есть уже вот э, примеры, вот кто бы мог его сыграть из украинских э, актеров? Нет, пока примера нет, и мы даже, наверное, объявим какой-то такой конкурс, зрительский конкурс, чтобы зрители высказывали свое мнение, какой же может быть должен быть святой Николай, потому что он у нас точно не Санта Клаус в красном одеянии, а это ну такой серьезный образ. Поэтому мы будем советоваться со зрителями. Мне кажется, что вот мы там обязательно найдем то, что нам надо. А автор сценария всей сказки про святого Николая, ну полное название фильма "Рождественское чудо" или только чудо или кому приходит святой Николай? Вот. Кто является автором сценария всей этой рождественской сказки? Ну, это мой сценарий, это моя авторская работа. Так что мне придется быть и тем, и другим, и сценаристом, и режиссером. Но это такая моя мечта давнишняя сделать вот такое красивое детское кино. Наверное, потому что я мама, и маме всегда не хватает показать что-то детям очень хочется. И никогда не, ты не найдешь то, что тебе нужно. Поэтому, ну вот многие и писатели, мы знаем, и Андерсон, и, в общем-то, многие писатели и и поэты, и создавали все, и сказочники в первую очередь для своих детей. Вот. Я так понимаю, что сценарий, ну, это, наверное, 90% всего фильма. Если есть классный сценарий, то, ну, уже там, ну, вот как испортить классный сценарий, это надо, наверное, только вот поучиться. Я знаю, что сейчас с классными сценариями есть, по-моему, на мой взгляд, какая-то проблема. Ну, допустим, известный телеканал э, украинский, он объявляет конкурс сценариев для съемок украинского сериала. И все как-то сводится к тому, что, в общем, нам в Украине необходим исторический сериал. Ну там, я там думаю там иначе, вы думаете как-то по-своему. Эм, действительно, что вот нет людей, которые могут написать э, хороший сценарий, и э, популярный э, телеканал, который входит там э, в, тво в двойку или в тройку известных телеканалов, он обращается к стране и говорит, ребята, помогите, мы не можем без вас написать сценарий. У меня такое впечатление, что просто задешево хотят купить хорошую, найти найти хорошую идею и сделать потом фильм, а заплатить за это там просто какие-то копейки. Я думаю, что у нас схема, ну, как во многом, неправильно работает. Я думаю, что у нас есть сценаристы, которые могут писать, я уверена, что они есть. И даже если объявили такой конкурс, такое тоже как бы случается, mm -hmm. то он должен быть прозрачным. Mm -hmm. То есть это не то, что мы там сели между собой, чеком, почитали сценарий и выбрали между наших друзей Васю или Петю, которые вот... В принципе, неплохо пишет. Даже наоборот, можно просто набрать идеи из 20 сценариев я и думаю, написать надо, по, по мотивам свой. Можно, но я думаю, все сценарии надо выкладывать в общий доступ, чтобы опять-таки зрители принимали участие, какой они хотят увидеть сериал, о чем. То есть даже синопсисы, то есть это короткий смысл фильма или или сериала, можно выкладывать, и люди будут, люди должны э, сами принимать участие в своей жизни, они должны. Э, как бы заказывать то, что они хотят смотреть. Ну, я так думаю. Uh -huh. По крайней мере, опыт Голливуда вот показывает, что они активно работают на то, что они исследуют, что же хочет зритель, что же он хочет, не навязывают. А то или вот, вот какой-то период, люди хотят там драму какую-то, или проходит период, люди хотят что-то, например, веселое. Нужно чувствовать э, зрителя, нужно чувствовать вот сердцем. Если, ну, вот наши руководители, которые объявляют такие конкурсы, будут... Чувствовать зрителя, тогда может быть и Будет отклик с другой стороны? А, Голливуд снял немного, вернее, Голливуд снял немало фильмов экранизации просто книги. Стивен Кинг, Гарри Поттер и так далее, и так далее. То есть взять книгу, которая сейчас хорошо продается в Украине, договориться с Матиус, договориться еще с кем-нибудь, отдайте, отдайте книгу, выкупить права, снять сценарий. Если книгу читают, то наверняка и фильм посмотрят. Хотя бы просто, чтобы сравнить, испортили или не испортили все-таки книгу ни гуту или иную. Ну даже я правильно говорите, но я думаю не обязательно даже сегодняшний автор. Это может быть и классика, сколько всего не поставленного и не показанного. Я думаю, а уж там точно не надо гонорар платить, потому что очень многие вещи у нас сводятся действительно к экономии, как бы меньше заплатить творческому человеку. И вы, как творческий человек, сейчас озаботились съемкой фильма для детей, сказка рождественская, новогодняя. Вот есть уверенность, что все-таки прорветесь? Есть уверенность. Мы надеемся на то, что мы будем подключать, опять-таки, надеемся на наш народ. У нас все сейчас, все, что делается хорошее, это все благодаря вот нашему народу. Я думаю, что мы будем подключать людей, чтобы родителей, чтобы вот было какой-то резонанс, мнение, что давайте сделаем сказку для детей. Причем умную, глубокую. Елена Каретник, украинский кинорежиссер и сценарист, начали с Пасхи и закончили рождественской сказкой, которая, я уверен, у нас впереди в любом случае. Спасибо вам большое. Спасибо. До телеглядачев на телеканале «Социальная краина», а также на телеканале «Черноморской телерадиокомпании» мы еще повернемся.